Я умею петь. Нет. Да. Нет. Да. Нет. Я не умею петь. Не бойся, мы схавим у школьников. Участвуйте в конкурсе. Го участвовать. Го. Типа поем. Типа рисую. Fuck you, печь. Они своровали у нас. Вы поплатите за это. Лол, нет. Типа злюсь. Привет, глушитель, я багажник. Ты замерешь хулисману бабы жука и супершпрота. Около. Я теперь хулущитель. Жуучка го спасать от хуйни остольных. Го. Драка, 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 драка. Я забрал твой голос, ахахахаха. Бабе жуке нужна помощь. Кошара коготочки. Тупость, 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 тупость. После одного избивания хулушителя. Пока-пока, маленькая бабочка. Чудесная баба жук. Я своровал у них песню. Ахахаха. Вам Вам пизда. пизда. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал и ставьте колокольчик. Про лайк не забудьте, конечно.